Ты говоришь, распишись на чувствах, если подаришь их перед уходом. Ты мне кричишь, твоя жизнь искусство. Для отношений ты непригоден. Но мы так долго с тобой играем в игру теней, масок и настроений, что я давно уже понимаю, ты не актриса, ты просто гений. Я видел разные твои грани. В тебе живут две крутые леди. Одна меня убивает стайлом, другая греется рядом в пледе. С одной мне нервно и неуютно. Ты пожираешь и просишь много, но во второй, каждым милым утром, я вижу свет, отражение Бога. И эта разность уничтожает, ведь я никак не могу привыкнуть. Одна из вас меня так пугает, что от второй я готов отвыкнуть. И пусть мы связаны каждой клеткой, что с первых дней даже было страшно. Ангел советовал взять на заметку, а дьявол ржал. Это так опасно. Не мне тебе объяснять, как будет. Каждый из нас позабыл начало. После разрыва двух сросшихся судеб ужасно холодно под одеялом. И не поможет обогреватель, когда душа доедает тело. Я был весь твой, стану лишь приятель. Такой исход ты вообще хотела. Мы где-то там, где осталось счастье. Я обнимаю тебя на фото. Такое честное было время. Любовь, спокойствие и забота.